По жизни всем дана своя награда, кто что когда-то просто заслужил. Но я лишь одному подарку рада, мне Бог два сына в жизни подарил. Два сына — это гордость и отрада, мои мужчины, мой надежный тыл. Я счастью своему безмерно рада, и это счастье каждый заслужил. Мои мальчишки, каждый своеобразен, успешен чем-то, в чем-то наделен, ведь мир по-своему и то разнообразен, и каждому по жизни есть свое. Они по-разному, наверное, в чем-то схожи. Два брата, берега одной реки, где мама с папой воспитали одинаково, но каждому дано своим путем идти. Мои птенцы, любовью матери согреты, советами отца наделены. Пусть вам всегда по жизни солнце светит на вашем долгом жизненном пути. Пусть вас от нас любовь оберегает и защищает ото всех преград. Любовь родителей никто не выбирает. Она дана нам в жизни просто так. Дана как бронь, как крылья в поднебесье, как самый светлый огонек вдали. И пусть он вам в пути повсюду светит и согревает, и благословит. Семья растет, становится она большая, вы приведете скоро жен своих. Я вас люблю и вас благословляю, и буду их любить, как дочерей своих. Ведь много лет назад и я девчонкой в семью чужую новую пришла, и приняли меня почти ребенком, и стала я своею навсегда. Одной большой семьей и дружной очень мы будем все вот так вот проживать. Там, где любовь гостит под крылом ночи, хотел бы каждый путник ночевать.